Причина возникновения сильного кашля по ночам. Кашель – это рефлекторная реакция организма, возникающая при попадании инородного тела инфекционных агентов, аллергенов в верхние дыхательные пути или при выведении патологического секрета. При этом кашель может быть сухим или влажным, с наличием мокроты. Причины возникновения его в каждом случае различны. Патология, сопровождающаяся появлением сухого кашля. Что касается появления сухого кашля, то причины следующие: острые респираторные заболевания, ОРВИ, грипп, болезни органов дыхания, пневмония, бронхит, плеврит, онкопатология, бронхиальная астма, болезни лор органов, ринит, гайморит, фарингит, трахеит, аллергические состояния, коклюш, вдыхание едкого дыма, никотина, заболевания щитовидной железы, кардиологические проблемы, нарушения в работе желудочно-кишечного тракта, стрессовые состояния. В большинстве случаев такой кашель беспокоит пациента в течение дня или развивается в ответ на действие провоцирующего фактора: дым, аллерген, едкий запах. Однако иногда имеет место кашель, усиливающийся в ночное время. Обычно это явление происходит в таких случаях, когда причиной является патология со стороны лор-органов, особенно ринит, фарингит, трахеит, бронхиальная астма, коклюш, патология сердечно-сосудистой системы, аллергическая реакция, патология со стороны органов желудочно-кишечного тракта. Обычно сухой кашель ночью усиливается в горизонтальном положении пациента и связан с лор-патологией. В этом случае слизь из носоглотки не эвакуируется, а стекает по задней стенке глотки, тем самым раздражая рецепторы и вызывая приступ кашля. Для диагностики и правильного лечения в этом случае важна и другая симптоматика: наличие насморка, першения в горле, повышение температуры тела и других симптомов, характеризующих патологию лор-органов или простудных заболеваний. Для сухого кашля при бронхиальной астме помимо усиления в ночное время характерно наличие шумного, затрудненного дыхания, особенно на выдохе, со свистящими хрипами, слышными на расстоянии, из-за чего пациент не может принять горизонтальное положение. Что касается коклюша, то этим инфекционным заболеванием страдают в основном дети. Для него характерен приступообразный лающий кашель в течение нескольких месяцев, сопровождающийся рвотой. Диагноз подтверждается путем определения возбудителя. У взрослого кашель ночью обычно вызывается все-таки другими причинами. Кардиологические проблемы, такие как атеросклеротический кардиосклероз, пороки клапанного аппарата, вызывают развитие недостаточности кровообращения в легких и, как следствие, бронхоспазм, сопровождающийся появлением кашля, особенно в горизонтальном положении или после нагрузки. Сухой кашель в ночное время может быть обусловлен патологией со стороны органов желудочно-кишечного тракта, в частности, при наличии рефлюкса содержимого желудка, пищевод, что бывает при рефлюкс-эзофагите, а также при дисбактериозах, глистных инвазиях. Кашель не является самостоятельной проблемой. Он один из симптомов заболевания. Для того, чтобы выяснить, как успокоить кашель ночью, необходимо тщательно разобраться с причиной его возникновения. В этом случае требуется консультация специалиста, который изучит анамнез заболевания, длительность, частоту приступов, связь с вредными воздействиями ДР. Использует данные объективного обследования. Например, для кашля, вызванного бронхоспазмом, при аускультации характерно наличие патогномоничных сухих свистящих хрипов. В случае наличия кашля, сопровождающегося болями в горле, першением, субфебрильной температурой тела, наличием ринита обязательно необходима консультация не только терапевта, но и отоларинголога. Очень часто причиной кашля, усиливающегося ночью, является патология со стороны лор-органов, особенно фарингит и трахеит. Принципы лечения сухого кашля. Для успешного лечения пациентов с кашлем необходимо прежде всего воздействие на причину заболевания. В случаях с простудными заболеваниями и бронхиальной астмой проводится лечение, направленное против возбудителя. Это могут быть антибиотики, сульфаниламидные препараты или противовирусные средства, в зависимости от каждого конкретного случая. В случаях с другими патологиями также именно специалист, кардиолог или гастроэнтеролог, должен корректировать лечение в зависимости от патологии. Лечением кашля занимается обычно, когда он мешает полноценному существованию, носит изматывающий характер, не дает отдыхать. Все препараты, применяемые для этих целей, делятся на следующие группы: противокашлевые средства, оказывающие угнетающее действие,
Непосредственно на кашлевый центр муколитические препараты, усиливающие образование и разжижение мокроты, бронхолитики, комбинированные препараты. В случаях с сухим кашлем ночью обычно используют противокашлевые или препараты комбинированного действия. Лекарственные средства синекот, стоптоссин, либексин, бронхолитин, комбинированные препараты, обладающие кроме противокашлевого действия, отхаркивающим и противовоспалительным. Кадилак, котерпин, кадисан и другие препараты, в состав которых входит противокашлевые средства кадеин, являются наиболее сильными представителями этой группы, но действие их ограничивается развитием привыкания к кадеину. Назначают их только под непосредственным контролем врача. Нужно также отметить, что нельзя одновременно назначать противокашлевые средства с муколитиками. Некоторые народные средства могут оказать помощь в том, как успокоить кашель ночью. Для этих целей используют сок редьки, отвары трав, таких как мать и мачеха, ромашка, багульник, чабрец. Молоко с медом, щелочное питье. Все эти напитки, принимаемые в теплом виде, хорошо влияют на слизистые бронхов, смягчая кашель ночью. Приступ кашля ночью может быть купирован использованием отвлекающих процедур, таких как разогревающие растирки по ходу трахеи, использование перцового пластыря или горчичника на эту область, а также компресса с раствором демексида. Пациенты, длительно страдающие сухим кашлем, в ночное время должны придерживаться и определенной диеты. Если причина его возникновения аллергического характера, то гипоаллергенная диета однозначно должна иметь место. В случаях кардиологических проблем или гастроэнтерологических специальные диеты подскажут специалисты. Диеты нужно придерживаться и в случаях с простудным характером кашля или обусловленного лор-патологией. Здесь необходимо исключить из рациона раздражающие продукты, острое, соленое, копченое, кофе. Предпочтение отдается кашам, хорошо перемолотой пище, обильному теплому питью. Часто наличие сухого кашля ночью связано с сухостью воздуха в помещении. Для устранения этой причины рекомендуется установить увлажнитель воздуха или хотя бы проводить проветривание перед сном. Лечение кашля симптоматическое. Для того, чтобы оно было эффективнее, требуется все-таки разобраться с его причиной. Для этого необходимо проконсультироваться со специалистом.